Дайте костер. А кто же ждет? Я что ли? Парень рожок, говорю. А, правильно. Коричневые глазки, низенькие, в оранжевой Понятно, куртке. понятно. И это, и говорит, дождь идет, говорит, ты хочешь, идем постоим, погреемся. Понятно. Он ушел куда-то, а я ждала, Ну пока да, он потушится. Ну да. Понятно. Да, и при этом подкидывала туда. Не одежду. подкидывала Подкидывала я. чуть-чуть, ну так, Ну, боже, а моя чё, камушками ну, обложила. чуть-чуть подкидывала, Я греться камушками сколько? обложила, там же ничего не сгорело, кроме мусора, ничего. Так воняет как Ну, вообще? воняет. Так оно воняет 2 месяца уже. Да. 2 месяца воняет. Что значит 2 месяца воняет? Дымом воняет 2 месяца, люди. Ну что вы с ней Никто не разговариваете? приходит, Если- Ребята, ну это же бесполезно. Никто не написал никого. Ну, так а что можно делать культурно, если что такое происходит? Что-что? Ну, говорю, пообрывали эти картины, пообламывали. Нет, так тут все время это происходит, потому что им выгодно эту территорию захватить. Они же уже хотят вот тут, значит, огромный такой... Построишь Они хотят восстановить сцену, сделать концертный зал на 1300 мест, понимаете? Вот. А вот эта вся площадь будет занята, вот ярмарка переедет с Дерибасовской, понимаете? Потому что это вот этому отдают в аренду. А мы говорим, нельзя А как вообще. бы сейчас что это получается? Это спорная территория, на нее градусловия. Ну, спорно, а вот, ну... если Она нет, находится в городской